Сегодня мы поговорим о домашнем средстве от кашля и симптомов простуды. Как вы знаете, когда меняется погода, почти все страдают от кашля и простуды, и существует два типа кашля. Один– это сухой кашель, а другой– влажный, продуктивный. И в сегодняшнем видео мы поделимся простым и очень эффективным домашним средством от всех видов кашля, которое практически не имеет побочных эффектов для нашего организма. Кашель– это естественная реакция нашего организма на попадание в него чужеродных частиц, таких как бактерии, вирусы, пыльца или пыль. Таким образом, он защищает наш организм от этих микробов. Но если кашель продолжается дольше обычного и вызывает дискомфорт, тогда его нужно лечить. С помощью этого простого средства вы сможете вылечить все виды кашля. Все ингредиенты, используемые в этом средстве, легко доступны и находятся у вас на кухне. Давайте начнем. Первый ингредиент – мед. Первый ингредиент в этом средстве – мед. Густая текстура меда может помочь уменьшить желание кашлять, покрывая и успокаивая горло. Также мед обладает антимикробными и противовоспалительными свойствами. Мед безопасен для большинства людей, за исключением детей младше 1 года из-за риска ботулизма. Людям с диабетом также следует ограничить употребление меда. Второй ингредиент – имбирь. Второй ингредиент в этом средстве – имбирь, который укрепляет вашу иммунную систему. Научные исследования показывают, что имбирь обладает лечебными свойствами и может предотвращать простуду, предотвращать или облегчать боль в горле, уменьшать заложенность и воспаление. Он содержит гингерол и шогаолы, которые расслабляют дыхательные пути. Третий ингредиент – куркума. Третий ингредиент, который мы будем использовать, это куркума, содержащая лечебное соединение под названием куркумин, которое приносит много пользы всему нашему организму. Куркума обладает природными противовоспалительными свойствами, которые могут помочь уменьшить воспаление в дыхательной системе. Она также обладает природными антисептическими свойствами, которые помогают бороться с инфекциями, вызывающими простуду и кашель. Четвертый ингредиент – корица. Четвертый ингредиент в этом средстве, который мы будем использовать, это корица. Корица содержит антиоксиданты, которые помогают бороться с инфекциями и воспалениями, поэтому это отличный способ поддерживать здоровье в сезон простуд и гриппа. Пятый ингредиент – черный перец. Пятый ингредиент в этом средстве, который мы будем использовать, это черный перец, который содержит пиперин, соединение, способствующее усвоению куркумина и других веществ в организме. Благодаря отхаркивающим свойствам черного перца он помогает облегчить заложенность носовых пазух и носовые инфекции. Шестой ингредиент – солодка. В этом средстве мы будем использовать корень солодки, который часто применяется во многих сиропах от кашля и обладает выдающимися свойствами для облегчения кашля и простуды. Седьмой ингредиент – черный кардамон. Порошок семян крупного кардамона действует как натуральное отхаркивающее средство и уменьшает симптомы простуды и кашля. Восьмой ингредиент – гвоздика. Наш последний ингредиент – гвоздика, которая очень полезна для укрепления дыхательной системы. Она успокаивает горло и уменьшает раздражение дыхательных путей, что помогает снизить кашель. Теперь расскажу, как приготовить это средство. Вам понадобится 1 чашка меда, 2 столовые ложки порошка имбиря, 1 чайная ложка порошка куркумы, 1 чайная ложка порошка корицы, половина чайной ложки черного перца, 1 чайная ложка порошка семян черного кардамона, 1 чайная ложка корня солодки и четверть чайной ложки порошка гвоздики. Теперь тщательно перемешайте все ингредиенты и постепенно добавляйте мед. Затем снова начните перемешивать, пока не получится паста. Она не должна быть слишком жидкой или слишком твердой. Она должна быть полутвердой консистенции. Если смесь станет твердой, добавьте еще меда, чтобы сделать ее мягче. Ваше средство готово. Вы можете принимать по 1 чайной ложке 3 раза в день в течение до 10 дней. Если у вас хронический кашель и после 10 дней он все еще сохраняется, вы можете использовать это средство максимум до 1 месяца. Но если вы не заметили никакой пользы от этого средства, обязательно проконсультируйтесь с врачом и выясните причину, пройдя необходимые анализы и рентген для правильной диагностики. Есть некоторые меры предосторожности. Не используйте это средство для детей младше 12 лет, беременных и кормящих женщин.
Всегда консультируйтесь с врачом перед приемом любых лекарств для лечения. И, наконец, если у вас диабет, избегайте этого средства, потому что в нем много меда, и это может повысить уровень сахара в крови. Если у вас есть аллергия на какой-либо ингредиент, не используйте это средство или, по крайней мере, не добавляйте вызывающий аллергию компонент. Спасибо за просмотр. Если вы впервые на моем канале, пожалуйста, подпишитесь, чтобы смотреть больше видео. Хорошего дня!